Я преподаватель Центра здоровья и гармонии «Открой себя заново». Я веду различные классы, которые направлены на самосовершенствование личности, развитие, открытие внутреннего потенциала. Это такие древние науки, как йога, цигун, различные энергетические женские практики. Также творческое у меня есть направление, это танцы. Танцы индийские, тоже различных направлений, которые позволяют женщине пробудиться и открыть свой внутренний потенциал. Да, пранаяма является техникой управления дыханием, но не только дыханием. Прана означает и дыхание, и жизненная сила, жизненная энергия. Яма означает контроль, задержание, распределение. То есть мы напитываемся энергией. Как вот напитаться этой энергией и сбалансировать себя изнутри. Да? Каждый год занятий йогой и пранаямой удлиняет жизнь на 30 дней в среднем. То есть получить пользу для тела и, главное, для ума, потому что с дыханием связан ум. Как только вы замедляете дыхание, мы сегодня будем пробовать некоторые техники практически, автоматически у нас ум успокаивается, и тело приходит в баланс. Изначально пранаяма использовалась как практика для очищения тонких каналов. Вот у нас два основных, если вы знаете, солнечный канал Пингала и Ида лунный. Можем попробовать, какая ноздря у кого сейчас лучше дышит. Правая. Хорошо, попробуем теперь подышать только грудью. На вдохе грудь у нас раздувается, двигается вверх, как будто жабры рыбы. Грудь такая же высокая остается. Выдох через лев. Это для активности, бодрости и поднятия солнечной энергии. Так можно, допустим, зимой себя быстренько разогреть. Или если нам нужно где-то выступать перед совещанием, надо, допустим, проталкивать какой-то проект, и нам не хватает солнечной энергии. Либо, например, вы хорошо очень собираетесь покушать или уже покушали, какая-то тяжесть. Испытываете какую-то тяжесть. То есть разжигается еще к тому же огонь пищеварения. Шива, либо Кришна, как раз из индийской мифологии. И героиня в каких-то отношениях с ним. Либо она его очень ждет, когда же он придет, и спрашивает подружку: ты знаешь, когда же он придет ко мне? Я так долго жду. Да? Либо наоборот, она говорит: ах, ты пришел, убирайся, ты мне обещал же, давал клятвы, что ни на кого больше даже не посмотришь, а теперь, да, даже не подходишь, иди, до свидания, не нужен ты мне больше, уходи. Либо она, например, наоборот, плачет, разлуку, да, с подругой, говорит: как мне больно. Это разлука, как жало змеи. Да, даже теперь мне те вещи, которые доставляли радость, мне не нужны ни украшения, ни красивой одежды. Вот эта часть тоже эмоционального преображения женщины. Она может какие-то эмоции прожить, да? Те эмоции, которые часто женщины прячут, складывают,
стала, помахала, Да. легчало, да? Ах ты! Или там же целый танец. Вот, например, некоторые танцы длятся, вот там, где она, например, начинает его ругать, вот этот танец у меня 40 минут. О, как меня полегчает сразу. А она издалека, да? И кто же? Та чаровница. Да? И что же она тебе, следующее, то есть обыгрывается, и что же она тебе такого сказала обо мне? Ты же такой милый. Сорвать цветочки. Вот девушки часто выходят и рвут цветы. Между прочим, в Индии вместо духов и вообще как лекарство для женского ума и такого непостоянного и беспокойного надевается гирляндочка из того жасмина. Причем жасмин не такой, как у нас. У него просто очаровательный запах.